Да нет, все должно быть естественно и красиво, без постановок. Абсолютно согласен. Да. Ля какая, а? Ляля? Пушечка. Так, что мы имеем? Повышенный расход масла, больше литра на 1000. И какой-то шум от мотора при холодном запуске. Двигатель здесь 1.6 BSE. Давайте сейчас посмотрим, как это дело работает. Что-то не работает. Сколько от него интересных звуков идет. Напоминает турбину самолета. Ну, это продувка катализатора. Ну, стук слышно, да. Стук слышно. Что-то она задыхается вообще, я не знаю. Такое ощущение, что она не Ну работает. да. Какой кошмар. Потише стало. А диагностику вообще делали, что? Нет, только приехал. Точнее, приехал, оставили, сказали, надо починить. А, все так просто, да? Разбирай и делай просто. Ну, люди в сервис зачем приезжают? Машину чинить, а не голову делать. Да, если ты приезжаешь в сервис, ты должен оставить машину, сказать, почините, я приеду за готовым. А не вот это вот все, как Ну, бывает. если она ест масло, все, что тут говорить. Без всякого, Надо, чтобы она его не ела, правильно? Ну, чтобы она вот завел и поехал на юг. Тогда давай сгоняй. Сейчас посмотрим, что у него внутри. Ты, главное, сейчас покажи, что ее надо вне зависимости от состояния, надо ее чехлами все застелить. Вот, можно обратить внимание на чистоту в салоне. Ну, я бы не назвал это сильной чистотой. Ну, нет, и несмотря на это, все равно надо произвести, так сказать, вне зависимости от вот этого всего. Застилаем салон в двух вариантах. Чтобы не испачкать салон или, как это бывает часто, чтобы не испачкаться самому. Называется культура производства. Да, так тоже бывает. Тормоза есть. Кстати, вот сейчас отчетливо слышно, как ему плохо. Да, стук явно слышно. Ну что, будем сразу снимать, я так понимаю, да, его? Ну да, сейчас только помоем его, наверное. Это он сильно прям грязный. Я думаю, он просто устал, скорее всего, от пробега. Ну там Сколько он на прошел? одометре там 140 написано, но судя по состоянию автомобиля, я думаю, 600, наверное. Немного надо освежить. Чуть-чуть надо взбодрить тачку. Но здесь не будет ничего интересного, дорогого. Это просто Шкода 1.6 BSE, как у всех. Ну и хорошо. Не всем же на Порше ездить, правильно? Вообще не надо всем на Porsche ездить, тогда это не будет Porsche. Если все будут ездить на Porsche, тогда никакой ценности у этой марки не будет. Она специально сделана недоступной. Ну давай скидываем двигатель. Да. Это, кстати, вот один из примеров тех самых немецких моторов, немецкой кувалды вот этой, которая простая, надежная. Конечно, не такая богоподобная, как Toyota, но тоже техника очень достойная, я считаю. Но на мой вкус это вообще отличная машина. Состояние, конечно, печально, но в целом машина очень хорошая. Маленький расход, маленький налог, мягенькая, большой багажник. Что еще надо? Сел, загрузил рассаду, собаку, тещу. Мы сможем посчитать по запчастям и по работе, сколько это обойдется? Да, я думаю, Дать раскладку. ну, мне по ощущениям я приценен, по ощущениям так просто накидал туда все, что возможно заменить. Примерно там под
чуть дешевле 300 вышло. Это работа вместе с механобработкой, с запчастями. Ну, запчасти по классике. Либо оригинал, ну, в большей степени оригинал, либо заменители, которые идут в оригинале, без Китая. Дорого или дешево? Ну, не знаю. Наверное, можно на диване подешевле собрать. А в сервисе вряд ли получится подешевле, только на диване, наверное, получится. Так вот, ну посмотрим, сейчас разберем. Сначала мы снимем мотор, потом его повесим, весь разберем в болты. И посмотрим, что тут конкретно надо сделать. Запчасти пока не заказывались, потому что надо понять, какие нужны нам ремонты, 0,25, 0,5 и так далее. Нужны ли там складыши ремонтные или стандартные пойдут. Хотя прокладочки те же уже можно заказать. Погнали? Погнали. Ну что, Володя, начинаем Да. дефектовку. Дефектовочку. Что можешь рассказать про этот двигатель? Это просто двигатель 1.6, мало мощности, мало расхода, всего тут мало. Как, собственно говоря, и денег на обслуживание. Он требует тоже мало. Сейчас у нас будет происходить демонтаж навесного оборудования. Ну, разборка двигателя, да. Так, демонтировали впускной коллектор на BSE-шечке, любимый всеми. Максимально простой впускной коллектор, так как мотор атмосферный, маленький, впускной коллектор длинный. Из всех ухищрений здесь только вихревые заслонки, которые управляются вакуумом. Через соленоид, ну как на всех вагах. Это все конструкция похожая, у всех одинаковая, в целом изученная и понятная, для чего это нужно. Работает. На перчатку смотри, видишь, я останавливаюсь, она продолжает вращаться. Это вот так работает обгонный мод. То есть, когда она заклинившая, она так не работает. Вот крышка. Просто крышка. С интегрированным. Маслоотделитель. Ну, это не маслоотделитель, это просто пена гаситель. Ну да, маслоотделитель у него вот здесь вот, в горловине. Простая конструкция, она и является самым максимальным удобным. Тут нечему сломаться. Ну что, мы здесь видим просто большое количество нагара, которые, видимо, вследствие либо редкой замены масла, либо использования некачественного масла. Да, и вот здесь еще вот такая штучка есть. Вот это вот, видишь? Вот это вот металлическая пудра. Это говорит об износе каких-то деталей двигателя. Ну, это датчик положения распредвала, он магнитный, и вот на нем, соответственно, видишь, все. Мы говорили об этом видео про Cayenne. Для нанесения герметика нужен специально подготовленный палец. Вот таким пальцем наносить нельзя. Что-то удивляться. Мы же мексиканцы делаем, а? Вот смотри. Мексиканцы? Мачете убивает. Распредвал мы снимем и его померяем. Просто единой плитой сделана постель, ну, крышка распредвала. То есть это в производстве просто проще, чтобы не каждую крышечку делать отдельно. Делается одна плита, прижимается, делается отверстие сразу. Туда это все вставляется, один раз прокрутил, то не каждую детальку отдельно, а все разом. Бам, шпах и готово.
Конструкция ГРМ на данном моторе, так же как и весь мотор, простая и примитивна. Здесь один ремень, один натяжной ролик, помпа приводится также этим ремнем. Ремень здесь как будто бы недавно менялся, но он изношен и стоит не той стороной. Это в целом не критично, если не указано направление, то есть нет стрелочки. Но как бы всегда ставится ремень лицом, буквами, маркировкой, лицом наружу, то есть чтобы ты подходишь к нему, чтобы это было читаемо, а не перевернуто. Как бы такое-то нисколько правило, просто так принято. Дальше. Тут видишь, судя по цвету, водяной насос здесь меняли. Кстати, стоит неплохой Хефл. С ремнем, конечно, непонятно. Но помпа явно видно, что здесь новее, чем все остальное. И судя, видишь, по следам, видишь, красненький. Видимо, здесь помпа потекла когда-то. Ее поменяли. Все. Я здесь шарота. Да не, сейчас вперед. Заодно посмотрим, как это все крутится. Компрессия есть. Шипит. Компрессия есть хорошая. То есть она совершенно новая. Даже в изоляторе белый. Вот она проблема. Проблема у нас в 4-м цилиндре. Это, собственно говоря, тот цилиндр. 4-й цилиндр. Да, 4-й. Итак, после демонтажа выпускного коллектора мы видим, что выпускные окна у нас с нагаром, без нагара и с обычным тоже как бы без нагара. Внимательно осматриваем и видим, что проблема у нас, скорее всего, будет в 4-м цилиндре, потому что там на стенках очень большие отложения масла. Заключение предварительное, то есть на моменте этой разборки мы уже начинаем понимать, где крылась сама проблема этого мотора и почему мы его разобрали. Здесь какие-то были... Ой, вообще слизанный напрочь. Володя, это был гениальный сейчас просто финт. Как тебе это удалось? Это классика. Это Б-база. Видишь, тут все по размеру. Если у ВК провернулось вот это, значит мы туда заколачиваем вот это. И так далее. Это он еще не закис, а если бы он закис? Да какая разница? Когда у тебя нормальная гайковерта, такого понятия ты не знаешь. Давай обозрим конструкцию, демпфинг крутильных колебаний. Но тут нечего, это самый простой мотор. Тут вообще даже умничать не надо. Тут нет никакого демпфера, это просто формованное штампованное железо. Это натяжной ролик ремня ГРМ. Он эксцентриковый, видишь, здесь. Отверстие не по центру, за счет этого. Там пружинка, там и натяжной механизм. Это тоже как бы базовая вещь. Никогда не теряйте шпонку, внимательно к ней относитесь, потому что потом ее найти будет крайне сложно. Она маленькая, как сухарик клапана, и потерять ее — это равносильно смерти. По состоянию мы видим здесь новую помпу. Ремень как бы был изношен, но эта помпа явно новее, чем все остальное. Соответственно, ГРМ снимали, помпу поменяли, но текущий сальник распредвала почему-то никто не захотел менять или не увидел. Непонятная история, но как бы помпа новая, ГРМ снимался, еще сделать несколько движений для замены сальника почему-то не сделали. Загадка. Если бы сальник поменяли, здесь было бы сухо, и осы бы не умерли. А из-за того, что течешь сальник, они умерли. То есть надо менять сальники, чтобы сберечь природу. Вот подтверждение. Так, сняли помпу, мы видим ее состояние неплохое, она около новая. Также там на блоке были видны потеки антифриза, то есть все эти косвенные свидетельства говорят о том, что ее недавно меняли, и в целом она полностью в рабочем состоянии. Менять ее не будем, оставляем старую. Никаких замечаний к помпе вообще не имею. Масляный насос на данном автомобиле, ввиду его простоты, такой же простой, самый-самый простого типа насос. Потому что ему в данном случае на моторе у него нет ни фазовращателя, из гидравлического у него только гидрокомпенсаторы. Поэтому и насос здесь стоит самой простой конструкции, соответственно, самый надежный. Но при капитальном ремонте всегда его лучше поменять на новый, чтобы больше уже к этому моменту не возвращаться еще долгие-долгие тысячи километров.
Постель распредвала на данном моторе выполнена единой конструкцией, потому что здесь как бы один распредвал, и в данном случае это даже упрощает ее монтаж, и в целом устройство здесь какие-то отдельные крышки не нужны, просто приклеили и забыли. Визуально на распредвале никаких задиров, ни повреждений, ни притертости нету, то есть узел полностью исправен, его необходимо будет только помыть и установить. Распредвал на данном автомобиле простой конструкции, литой и обработанный, соответственно, на станке шлифовкой, как бы не имеет никаких ухищрений в виде двойных кулачков и так далее. Это самая простейшая конструкция, как у твоего бати на девяточке. Рокера тоже имеют классическую конструкцию. Здесь нужно визуально осмотреть состояние подшипников. Если они целые, они на данном моторе были все целые, также помыть и подготовить к установке. Так, гидрокомпенсаторы. Здесь они также примитивной конструкции, обычной. Но в данном случае на моторе при холодном запуске мы слышали посторонний цокот, который с прогревом прекращался. Следовательно, нужно изучить детально каждый гидрокомпенсатор и сделать соответствующие выводы. Они не должны прожиматься руками в накачанном состоянии и не должны люфтить. На данном моторе все это изучим. Скорее всего, один из них какой-то неисправен. Теперь приступаем к демонтажу головки блока цилиндров. После демонтажа ГБЦ мы, соответственно, видим камеру сгорания со стороны головки блока цилиндров. И так как по выпускному каналу мы видели большой налет масла, так и по ГБЦ у нас также здесь огромный налет масла. То есть из-за чего и была самая проблема основная. То есть пока мы ее не видим, разбираем мотор дальше. Но уже точно знаем, что проблема была в 4-м цилиндре. В блоке цилиндров, во всех цилиндрах в целом хон еще более-менее нормальный, но опять же в 4-м цилиндре у нас огромный налет несгоревшего масла. Вот это и есть проблема, то есть из деталей, скорее всего, там что-то с поршневой группой. На данном этапе я предполагаю, что проблема с кольцами маслосъемными, скорее всего, они либо повреждены, либо залегли. Если у вас есть какие-то свои варианты, что у вас было, или как вы видите эту картину, напишите в комментарии. Масляный насос здесь примитивной простой конструкции, оценить его состояние можно только разобрав. Но в данном случае мы его просто заменим на новый, так как выполняем капитальный ремонт, и чтобы не возвращаться к этому узлу, мы его даже проверять не будем, просто поменяем на новый. Мы видим снизу, что весь мотор в большом количестве лаковых отложений и закоксован сильно. То есть это говорит о том, что либо менялось масло несвоевременно, либо использовалось какое-то некачественное контрафактное масло. Что могло и послужить причиной неисправности. Осматриваем вкладыши шатунных шеек. Соответственно, видим, что они равномерно изношены. Никакого перекоса, никаких попаданий грязи здесь нет. Состояние коленчатого вала, так же как и вкладыши, без перекосов, без мусора, тоже хорошее. Нужно померить. Поэтому продолжаем дальше. Достаем поршень, тот самый 4-й, и видим здесь, что компрессионное кольцо у нас залегло. Оно не двигается, полностью утоплено, что, соответственно, говорит о причине выхода из строя мотора. То есть в данном случае, скорее всего, использовалось контрафактное масло или несвоевременная замена, что и привело к капитальному ремонту двигателя. Продолжаем осмотр вкладышей шатунных по очереди, и на следующей шейке также состояние отличное, коленвала и вкладыши. Поршень следующий такой же, как предыдущий, у него не так сильно залегли кольца, но тоже есть некоторые залегания. В целом состояние юбок и поршней неплохое, но они будут также под замену, потому что мы будем растачивать двигатель в первый ремонтный размер. Но по состоянию поршневой группы мы понимаем, что стук был точно не от нее, и скорее всего это был какой-то из гидрокомпенсаторов. Поэтому гидрокомпенсаторы мы для уверенности тоже все заменим, благо на этот мотор детали доступны, оригинальные, и это не составляет никакой проблемы.
поршневой группы в целом все понятно, тут дальше больше изучать нечего. Мы будем использовать ремонтные поршни, поэтому эти мы отдаем клиенту на дальнейшее, чтобы он их выкинул сам. А вот теперь смотрите к вопросу о том, когда все говорят, что намытости это признак того, что жрет масло, да? Вот поршень, где намытость? Где намытость? А тут нет Нет намытости. Почему? Почему? Он же жрал масло. Да, он жрал, но легче, вот кольца. опять же есть намытость? Нету намытости. Нету намытости. Но кольца лежат. Ну, кольцам хана и жрал масло. Но кольца лежат. Намытость Значит, есть. значит, намытость это не панацея от всех болезней. Получается, если есть намытость, Это не говорит о том, что мотор жрет масло. я думаю, эксперты в комментариях нас рассудят и расставят все точки Это сильно. над «и», как это Мы не все... будем это проверять. Почему? Это же интересно, потому что Да. все говорят, я только и слышу, смотрите, у вас намытость, Да, по у вас поршню, у вас жрет намытость. масло. А вот здесь, пожалуйста, мотор жрет масло, ни одной намытости нет. То же самое, та же самая И кольца, картина. кольца, вот видишь, кольца здесь они вон даже не двигаются. Та Тут же даже самая вот, картина на 1.8 турбо. Когда он пожалуйста. жрет масло, там просто хлопья черной сажи. И никаких намытостей. Никаких. Мне кажется, нужно обращаться все-таки в комментарии. Да. Чтобы эту полемику всю как-то разобрать. Нужны специалисты. Здесь нужны и эксперты, и теоретические, которые на диване изучают теорию, происхождение моторов, в целом неисправностей. Вот, они расскажут. Ты же на диване, когда изучаешь это все, ты знаешь. Из-за большого количества информации ты не можешь встать с дивана и пойти где-то это проверить. Поэтому, ты тратишь много сил, и тебе что только остается написать с дивана в комментарии. Так, а что мы тут видим? Мы видим, что он не намытый, но кольца у нас Лежат. Что же это получается? Получается, он не жрал масло. Должны быть намытости. Получается, он не жрал? Да. Получается, он не жрал, он только закусывал иногда. Получается, он не жрал. Да. Ну, без намытости Придется выжрать. Ну так что, стук-то в чем стук? пока ни в чем. Пока очевидно, что непонятно, да. Доказано обратное, что никакого стука нет. Что стука, оказывается, не было. Так был или не был? Мы же слышали. Привезли мотор, сказали, вот стучал. И мы его разбираем, ищем, чем же он стучал. То в данном случае ничем. Ну, как бы пока. Мы же еще не все разобрали. Ну, практически уже все разобрали. Теоретически мы все разобрали. Дмитрий, скажи, пожалуйста, как ты думаешь, есть ли стук? Вполне возможно. Или, может, это показалось? Если среди здесь присутствующих стук, предположение клиента было в гидрокомпенсаторах, это все-таки вкладыши. Это опять из-за несвоевременной замены масла. Что, я пропустил вопрос. Стук. Стук. Был ли стук? Был стук. А почему его нет сейчас? Потому что он мотор разобранный, не заводится больше. Стучал, скорее всего, Всему свое гидравлический компенсатор. Мы нашли. За клапанного И зазора. откуда же? Это стучал тот компенсатор, который Вова плоскогубцами доставал. Там один из гидравлических компенсаторов на третьем цилиндре стороны выпуска. Он просто заклинил. Ну, скажу, здесь есть какие-то, видишь, следы износа. Но я думаю, их можно больше связать с не очень качественным маслом. Просто попадание какой-то Фракции. нагара какого-то, да. Здесь аналогично. И здесь аналогично. Состояние цилиндров в этом моторе в целом рабочее. Хон еще видно, но по зоне перекладки движения юбки уже как бы есть. Износ, конечно, он не критичный, но так как мы производим капитальный ремонт, это все будет в первый ремонтный размер, под новые поршни растачиваться до состояния, в общем, задача собрать новый мотор, чтобы он был как на новой машине, ездил, радовал своего владельца. Вот этот я еле вытащил, гидрокомпенсатор, поскольку мы не нашли других признаков стука. Судя по всему, это именно он, этот гидрокомпенсатор стороны выпуска 4-го цилиндра.
Так, ну в итоге разобрали все. Увидели сильные нагары. Ну, не как сильные. Бывает и хуже. Хон в целом в состоянии в рабочем. Самая основная проблема — это залегшие маслосъемные кольца. Сейчас надо замерить все. Коленвал, распредвалы, постели. Все эти вещи замерить и уже, соответственно, принять решение, какие мы будем делать ремонтные работы в виде металлообработки. Сейчас мы все замеряем, подумаем, как лучше сделать, составим смету и будет понятно, по бомжу это или не по бомжу. Мы посмотрели с вами дефектовку, анатомичку, выяснили все причины, что там сломалось, все это рассказали клиенту, показали и приняли решение все это откапиталить в ремонтные размеры, чтобы мотор был в состоянии около нового, ну почти как новый, как iPhone, как новый. В следующей серии мы будем собирать его, подписываемся на мой Instagram, Telegram, пам-пам-пам, вот это вот все, что там, где вы все это дело смотрите, ну или не смотрите. Все четко, с юмором и неадекватными диалогами. Не-не-не, все. Это... Сюда колокольчик, суки, не забываем. Колокольчик не забываем. Там, оказывается, не все в курсе про колокольчик. Я сам, оказывается, был не в курсе про колокольчик. Поэтому колокольчик пьем и нажимаем.